Ребята, всем добрый вечер. Ребят, по поводу стука в багажнике я вроде бы определил, где это, что это, откуда это все исходит. Сейчас, ребят, я вам покажу. Так, по багажнику сделал вот такие вот приблуды. Поставил тряпочки сюда и вот сюда вот. Вот эта тряпка, вот это вот место и это место. Получается, я так думаю, стучит из-за этого влево-вправо. Вот эти вот штуки. Вот об это вот бьется. Поставил тряпочки и все. Этот стук ушел. Так что, ребят, нужно будет, наверное, сюда, как я и говорил ранее, то ли резинку, что-то надо сюда придумать. И это все устранится автоматически. Вот так, ребят. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем удачи.